привет. Миник, на его давно знаете. Недавно подходит до меня девочка и кажет: а ты в паспорте тоже кровосися записана? Я такая, конечно. Я в свидетельство о рождении кровосися подписана и в аттестате из школы. Сегодня четвертый выпуск моего YouTube шоу Я хочу представить вам футболиста Семчика. Всем привет. Привет. Ты, короче, футболист? Да. Я как ты сказал, чемпион футзала. Чемпион Украины по футзалу. Я, короче, чекаю комментарии, значит, и там написано, типа, позови чемпиона по футзалу. Я сначала думала, что типа что с едой связано. Надеюсь, у меня скоро будет 100 подписчиков. Скажешь, чтобы все свои команды подписались. Хорошо. А какая у вас там возрастная категория? 8, 9, 10, 11. Класс. Короче, как называется ваша команда? FCAMPA-Хадуха. Я? FCAMPA-Хадуха. Я бы хотел заниматься футболом. На самом деле... Мне помог мой Саша брат. Привет! Привет. Он пошел первым на футбол. А я за ним пошел. И он меня иногда тренировал. И вот до до того момента, как он тоже меня сейчас тренирует. Я ему очень благодарен. А все год ты пошел на футбол? Ой, всем год. Давным-давно. На какого футболиста ты ревняешься? Может, там есть Айдол? Я не знаю, как называется у вас в футболе. Я думаю, у на Мир... белинге. Беллингер. Что? Джуд Я Игрок... не знаю, кто футбол... Игрок сборной Англии. <music> Я думала, там Роналдо, Месси. Ну, там. ну это уже старая песня, понимаешь? Типа, а как ты начал? Ну, вот ходишь на футбол. А в спортзал ты параллельно начал ходить, чтобы там с лимишей будешь... Ну, в зал я начал ходить, потому что мне врач сказал походить, чтобы какие-то мышцы наросли в ногах, и чтобы там мышцы были... Потом у меня это в хобби вошло, и я там до марта ходил. Все это время. Удобно. В Хамаре выкладывают истории, две тетки какие-то качаются, и пацанчик полосатится и футболочки Такая... Ну, наверное, сын чисто, а оказывается, ты там подружек нашел. Yeah. Сколько игранных матчей? Mm, ну, точно не скажу, но приблизительно где-то 50, может быть, 60 игр всего. А какие из них серьезные, а uh, Ну, серьезные были, когда мы ездили с металлистом в Черноморск с командой на чемпион Украины по футзалу. И турниры в Харькове тоже были всегда очень ну, тяжелыми и интересными. А где вы занимаетесь? Ну, блин, хочу сказать, выступает, я же с танцем занималась. Где вы играете? В школах? Мы играем на полях разных, которые присутствуют в разных точках. А зимой тоже на Зимой, я, да. Иногда, иногда жертвуем собой, чтобы выиграть. А это с тобой Женя и Да. И Макс. Да. И своя кто званая команда. Бездари. Ни о чем. Мне понравилось, как вы балакали за это, за группу поддержки. Вы когда-нибудь хотели себе черлидерс? Черлидерс прям? Ну так их как я, короче. Ну, ну можно было в принципе. Ну только им еще деньги платить надо. У нас деньги не железные. Команда Петренко, например, когда вы на колосе играете, сидят, например, красивые девочки. Ваша реакция? Мы просто кричим все о, как будто бы женщин никогда не видели. А, И женщина. смотрим друг на друга. Именно так, да, женщины. Но все равно вы это там? Ну, некоторые, да. И в итоге проигрывают, да? Да. Выпендриваться нельзя вообще, ни в коем случае. А Во-первых, уважать соперника надо. Во-вторых, нужно сосредоточиться на мяче. В-третьих, будь уверенным в себе. И быть спокойным. Ну, значит, Васильев. Да Ты хочешь повязать майбутне с футболом? Хочешь стать тренером как брат. Ну да, я думаю, буду пытаться стать тренером. Может, даже если получится все в футболе, я приду в году и буду тренировать. Молодежь. Класс. Ждите! А если ты станешь, например, футболистом, когда, ты можешь параллельно тренировать? Ну, думаю, что, наверное, нет, потому что у самого тренировки будет каждый день, правильное питание и всякое такое. А ты сейчас на правильное питание? Сейчас нет. Нет. Я в августе буду садиться. А в честь чего это, на правильное питание? Лето. Праздники. По-моему, зимой праздник не, зимой как раз таки занимаю. Чья какие-то истории с команды? Э, ну, короче, когда в Славске ездили, это Львовская область, э, мы, э, мы короче, траванулись всей команды вместе. И, и нас всех выблевало жестко. Сначала меня, потом моего товарища, а потом всех постепенно. К сожалению, мы с моим товарищем не смогли доиграть последние два матча. Как В Львове, Тоже футзал Футзал, фудзал. фудзал. Коротше я подружилась з їхньою компанією. Сиділи ми в групі, а він Вовк поїхав. Сидимось з девочками и пише, а кто? Наверное, Маша писала. А пише Маша, заходьте бігом короче. Я, ж як нова подруга, зашла, почала поддерживать. Все там пишемо, давай, давай! І пише якийсь та тюбик. Щас, скажу, що їм пишу. Я прям запомнила це хорошо. Ой, що від вас ожидати? Ви з Олімпії грали, так? Да? Так, да, з Олімпія. Олімпія це вообще огонь. Я так не поняла трохи. Дівчата вже почали так писати. Та, отак, от отак. Я як вумен почала. Взагалі-то, так-то, так то Вони от мощь, там ти почала. А той зайшов на мій Ютуб, на оцей якраз, куди я снимаю, і пише Так ти у нас блогерша, а в тебе там 20 підписчиків. Я така, і чого, зайшла до нього, а він стендов знімає. Він так галимо грала. Я почалась, я ж, коротше, в КС-ку катала. Та ти отак так вообще, я в кс ки лучше в мільйон разів грала. Йди стен-довфе, що от тебе ожидати. І потім включається оцей спікер. Спікером називати, чи ведучий. Ведучий Ведучий включає мікрофон, він репить ужасно і каже: Так, не содьтесь. І в кінці матча вже каже: Ну, команда в богодуховських, звісно, клас! І ну похвалив. А з вашої сторони, що це було? Ви дивились, як ми писали в чат, там ж записи стали? Uh, ну, мы, во-первых, смотрели, как мы играли. Это самая главная часть uh, в нашем соревновании, потому что мы смотрели, как мы играли, чтобы понять, какие наши недостатки и что нам нужно делать, чтобы таких недостатков не было. И да, мы смотрели комментарии, там все рады были очень сильно. И, ну, есть одно, там, где мы ехали. Все вместе. Там наша встака забывать А... В смысле? А где вы ночуете, а это когда... Ну, обычно нам снимают э, отель, и мы там ночуем там, какое-то там определенное количество дней. 52. А что значит 52? Забей в ТикТоке и поймешь, это просто 52. Ну, 52, она. ух ты! Ну и умничка. Взяла. Вот, пожалуйста, образец футболиста.